Це дивовижні історії звичайних людей, які не ламаються під тиском обставин. Історії біженців, які, втративши все, з нуля почали життя і досягли успіхів, історії бійців, які повернулися з війни і знайшли себе в мирному житті, людей, які подолали кризу, та знайшли власні рецепти того, як змінити життя на краще. Мій герой з червоним дипломом закінчив Донецький національний університет економіки і торгівлі. Працював в Донецькій податковій інспекції до того часу, як почалася війна. Далі переїхав в столицю, розпочав життя спочатку, бо він не боїться труднощів, бо знає секрет, як долати перешкоди. Знайомтеся, Григорій Гришкан, економіст, актор, борець і переможець, безлічі матчів. Здесь смертью. Доброго вечера. Здравствуйте. Дело в том, что я всегда знал, чего я хочу достичь. Несмотря на то, что я понимал, что мне будет э, намного сложнее, чем обычному человеку. У меня была всегда цель жизни э, быть лидером. Лидером во всем том, что мне интересно. Поэтому мне удалось достичь того, чего я сейчас, Что я сейчас Какой у вас секрет вашего счастья? Секрет счастья ⁇ это быть э, услышанным обществом. То есть для меня счастье в первую очередь ⁇ это самореализация. Это когда я могу выразить свои мысли, когда я могу сделать так, чтобы я был услышанным людьми, которые меня окружают, когда я могу быть полезным обществу. Так далі зусилля. Яке дивне життя. У плиності днів ми часто забуваємо про те, що життя то у нас одне. Ми можемо безцеремонно розтрачувати його на порожні, буденні турботи, непотрібні хвилювання, безглузді образи, розлади, а можемо просто ратіти життю і знаходити добро в кожній миті. Щастя не буває одне на всіх. У кожного воно своє. Григорій сам творить свого щастя. Він стверджує, що не буває гіркої долі, тому що ми самі обираємо свій шлях. У людини завжди є вибір. Навіть відмови від вибору це теж вибір. все наше. Наше. Мы этот офис не купили, а арендуем. Да к черту. Видишь вот этих людей? Вон там, внизу. Ну, вижу. Можешь теперь послать их всех в жопу. Зачем? Потому что мы на вершине мира. А они так. Жалкие муравьишки. Кто высоко летает, тот больно падает. Эй, вы! Идите все в жопу. Нужно скорее нанять персонал. Я с этим разберусь. Разберусь. Это сюжет фильма. вин автобиографичный? Но сюжет фильма, который мы уже сняли, он не автобиографичный, это вымышленная история. Но сейчас когда мы будем снимать уже полнометражный фильм, мы пришли к выводу, что он будет основан на, частично на моей автобиографии. Есть у меня авторская книга, она вышла в начале 2011 года, она называется «Исповедь раненой души». Это маленький сборник э, с моих стихов. В начале книги идет моя автобиография, моя жи жизненная дорожка, і там 33, якщо я не 30-річчя створення і одна проза. Необхідність боротися за життя у грищі з'явилося в перші ж секунди після народження. Лікарів Красноармійську відмовилися робити кесарів ростин матері Григорія, а в результаті дитина народилася бездиханною. Лікарі за його життя боролися 25 хвилин, поки немовля нарешті не почало дихати. В результаті інсульт, ураження центральної нервової системи, з того моменту все життя хлопця перетворилося на низку дивних подолань. Попри все сьогодні Григорій Гришкан домігся таких особистих перемог, в які не вірили навіть його батьки. Учуся я, я на довчному літіні спеціальності фінанси. И два раза в год я ездил на сессию. Кроме того, я оплачивал самообучение, поскольку я уже работал. Когда я приезжал на сессию, многие студенты, которые учились со мной, они не хотели самостоятельно выполнять те задания, которые им давали преподаватели. Я еще зарабатывал какую-то копейку посредством... Для курсових робот, контрольних робот, і вторій дуже легко. В Вторі я закончила університет з красоним дипломом. Григорій став висококласним фахівцем, але не все так просто. Коли почалися пошуки роботи, виникли проблеми. Ніхто не хотів брати на роботу інваліда, нехай навіть з червоним дипломом. Після довгих поневірянь Григорію нарешті вдалося отримати місце. пошел э, к на, начальству предприятия, на котором меня работал, и попросился повысить меня в должности. Но, к сожалению, мне был дан отказ, по, поскольку все с, не было свободного вакансии. Я принял решение уехать в город Донецк. Я рассчитался и э, поехал в город Донецк, предварительно сняв комнату с хозяйкой на один месяц. В течение этого месяца я э, обошел 150 предприятий. – Донецка? – Да, Донецка, да. Э, где попытался счастье в плане трудостроительства. Единственное, что мне было предложено на некоторых из этих предприятий, так это оставить свою трудовую книжку, без фахівського виходу на роботу за мінімальну заробітну плату. Символічна платня, як і символічне життя Григорію, була не потрібна. Він прагнув досягти більшого. Життя у повному сенсі, як гідна людина. Закопати свій талант, свої мрії це гірше за смерть. Можна б було зупинитися, прийняти пропозиції, які влаштовували роботодавця, стати жертвою, яку пожаліли. Але для Григорія це означало увійти у внутрішній конфлікт із собою. Ні, він не пішов на компроміс, почав рухатися, шукати відмови, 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 і знову пошук дверей, які відкриються. На моей резюме никто не обращал внимания, поскольку я никогда не стеснялся своей инвалидности, и я указывал то, что у меня есть группа инвалидности. А каким чином ваша инвалидность вплывала на ту работу экономиста? Работодатели, они, когда слышат слово инвалид, они складывают в себе сразу такую картинку, что если ты инвалид, то ты ничего не можешь. То есть они не верят в то, что человек с инвалидностью может выполнять работу со всеми. Это общий наш украинский стереотип в большинстве предприятий. Я стоял по безработице в краснодарском центре занятости, вот, и мне дали направление тоже в компанию где требовался экономист. Я поехал на собеседование. Когда я приехал пришел в отдел кадров, девочка, которая там сидела, она вообще э, очень э, необычно реагировала, то есть она не ожидала увидеть инвалида перед собой. И, но она быстро нашлась, взяла мое направление и пошла к главному бухгалтеру. Через две минуты она возвращается, и там была, стояла отметка, что... Я не подхожу на данную должность. А я когда я спросил, на каком основании вы мне отказали, ведь со мной никто не побеседовал, никто никуда не пригласил. А, она, чтобы не сказать мне правду э, моей ситуации, она сказала, вы понимаете, нужна девушка. Ну, как, как бы это звучало ну нелепо с ее стороны, но, но тем не менее... Uh, я не мог ничего возразить, я вынужден был um, уйти. Если ты отличаешься от основной массы, то тебе сложно доказать, что ты можешь uh, быть на равне со всеми. Как вам удалось доказать, что вы можете быть uh, не, не просто на римне а краще? Ну, во-первых, когда у тебя есть вера, когда ну, Вера, я знал еще. что а, не все люди так считают я знал что я а, найду людей которые закроют глаза на мои внешние недостатки я, я знал что этих людей очень мало но не есть. и кто не считает тебя найдет главное главное не сдаваться, главное не ломаться потому что если бы я сломался в тот момент если бы меня ситуация сломала ну, внутренне, я бы э, не достиг бы, я бы не приехал в Киев, я бы просто-напросто э, сидел бы в четырёх стенах дома, потому что некоторых людей это ломает, но ну, не меня. – А была точка взлома? Была? – Сейчас я этот период вспоминаю просто как э, пройденный этап в своей жизни – которые меня можно так сказать многому научил Да. Я буду через десять минут. Хорошо. Уже еду. Вас ломало життя. Воно не було таким щасливим з самого початку. І це постійні якісь е, переходи з одного рівня на інший і падіння. Как вам удалось подниматься? Ну, есть такое выражение, бойтесь не упасть, а бойтесь не подняться. Я, когда стала собой цели, неважно какие это цели, я знаю, что мне придется в стократ тяжелее, нежели для обычного человека, потому что, потому что все-таки я особенный человек с особенными... Внешними данными я всегда буду выделяться, к сожалению, стопы. Но я никогда себя не стеснялся в обществе. Я не боялся идти вперед, несмотря на то, что э, некоторые люди меня не понимали. Мне удалось выработать в себе э, четкие критерии, скажем так, ту же силу духа, которая меня не ломает культура значения, а наоборот доказывает. Есть такое выражение, что все, что не убивает нас, делает нас сильнее. У нас в стране война, и много молодых хлопцев трачают кинцовки. И как им жить дальше? Рецепт от вас. Я думаю, нужно поставить перед собой цель, что нужно определиться, что тебе интересно, чем бы ты хотел заниматься. И э, нужно понимать, что за один день, либо же за одну неделю этого достичь невозможно. Нужно выработать в себе мнение ждать, потому что побеждает тот, кто мне ждать. Потому что все сразу не бывает. Не бывает, вот ты захотел, и тебе жизнь преподнесла кинобюджетчина на голубой каемочке. Нужно работать, работать, искать, стучать. Да, э, возможно, не сразу э, вы найдете людей, которые вас услышат так, как бы вы хотели этого. Но я знаю то, что мир э, все равно э, не без добрых людей. И рано или поздно, э, если ты хочешь этого достичь, ты к этому идешь, у тебя есть желание, у тебя есть мечта, у тебя есть... Ціла волі, сила духа, ти то достінєш другого не якого Люди часто не бажають бачити деякі речі і від того травмують інших. Але Григорій розумів це і задавав не людям, а собі запитання, чи може він прощати любити тих, хто його не сприймає. Велике серце Григорія Грішкана відкрите до людей, починає шукати засоби служіння іншим. Він намагається розказати світові про те, що людина залишається людиною, навіть якщо фізично обмежена. Так замислюється сюжет кінострічки короткого метру, який розповідатиме про реальне життя і почуття інваліда. Деякий час ідея зняти фільм залишається тільки мрією. Однак дієвий характер нашого героя примушує рухатися і брати цю наступну сходинку до мрії. один прекрасний день це... Находясь уже в городе, Киев, я э, проснулся и я понял, что вспомнил а, то, что у меня есть детская мечта – это сняться в кино. Но чтобы действительно сняться в кино, чтобы меня кто-то заметил, э, я пришел к такому логическому выводу, что это должна быть исключительно главная роль. И буквально в тот же день, или на следующий день, я точно не помню, я увидел случайно трейлер в интернете одного из киевского режиссера, которого зовут Винсент Метель. Этот трейлер мне, скажем так, очень сильно понравился. И поскольку у нас сейчас век информационных технологий, я мне, мне, мне не составило большого труда найти в интернете данного человека написать: ну здравствуйте Винсент, мне очень понравился ваш трейлер на фильм вот. Мне бы хотелось, давайте с вами познакомимся. У меня есть интересная задумка. Ну, мы переписались и встретились с ним. Я рассказал ему обо мне, что я себе представляю. Вот, хотя в первые 10 минут он был очень скептически настроен. Максим, у меня есть одна подруга, и мы подумали, что было бы неплохо, если бы вы познакомились. Не нужно. Ну почему же? Она как раз со странностями. Может, ей покатит, что ты инвалид. Как говорится, на вкус и цвет фломастеры разные. Спасибо. Не нужно. Она очень хорошая. Немножко располнела после родов, но ей это даже идет. Я с ней поговорила, она не против. Нет, я очень благодарен вам за заботу. Но у меня уже есть девушка. Вернее, мне нравится одна девушка. Можно даже сказать, что я люблю одну девушку. Окей. Okay. Как знаешь. История кохання кохання инвалида и очень гарной девчонки Это ваша наступна мрья, одружиться. Я знаю, что вы не одруженный. Да, да, я очень хочу семью Я сейчас нахожусь, скажем так, в активном поиске. Вот я готов для последних серьезных отношений. Вот. и очень верю, что на моем жизненном пути встретится тот человек, который полюбит меня не за мою внешность, а за мою душу, потому что э, тело твердое, как говорится, душа вечная. Поэтому, ну, к сожалению, у нас общество все-таки, оно, ну, скажем так, находится в стадии деградации в плане э, моральных качеств, потому что все хотят, э, не знаю, как богатого, знаменитого, там... Ви є багатий, знаменитий, ви, ви зняли картину, ви отримали хорошу світу, ви навіть, я, я так розумію, сам, сам був продюсером власної картини, так? Ну, так, да, я був продюсером, але дело в тому, що когда я знімав фільм, искав деньги на фільм, мені перша допомогла моя мама какую-то А во-вторых, мне помог... помогло общество, то есть не... я смог найти неравнодушных людей, которые меня поддержали. Вот. И поэтому с помощью общества я смог, ну, благодаря обществу, поддержке общества, я смог снять этот короткометражный фильм. Mm -hmm. Какие ваши планы на мой будущее? Ну, планы, скажем, очень серьезные. Я хочу, во-первых, снять полнометражный фильм. Это моя мечта всей моей жизни. Хочу создать... Снять, або снятся в нем. Да, я... Ну, естественно. И как тор. Да, сыграть главную роль. Хочу покорить им не только Украину, но и мир. А планирую, что... Он обізи он выйдет об'язательно в Україні в прокат, а також ми плануємо його повести на Канський на фестиваль. Ну, ви майже не квучиш українського суспільства. Спасибо. Він, до речі, ваш герой? Теж актор, теж режисер, да. дуже багато людей. Мені приємно слухати вас ті слова в Дякую. Дякую за те, що ви прийшли. Дякую за, за те, що ви. Виборюєте своє право на життя і показуєте людям, як робити ці кроки для того, щоб відвоювати у темряві своє щастя. Зараз Григорій Грішкан воскресла з мертвої самотності з невіри людина, яка робить певні кроки в мрію. І ця мрія здійснюється кожної миті. Вже відзнята короткометражна стрічка і побачила світ перша книга. Вже підготовлений сценарій повнометражного фільму, де Григорій хлопчик з Донеччини грає головну роль. Григорій багато спілкується з людьми, мотивуючи, надихаючи і сам з впевненістю дивиться в майбутнє. О, я тебе, я тобою предалею, мені дикую, до своєї водики до. Ні поду, не дану, найкамерусь, я сам був, не живу, не стрімкаю, я стану тину, я так знаю. Да, не легко, сложно, но даже не спорю, сложна. Ми зашли повні гормо. Проблема сенсу життя хвилювала не одне покоління мудреців, та не тільки їх. Немає, мабуть, у цьому світі людини, яка б хоч раз у житті не задавала б собі питання, а навіщо я живу? В чому сенс мого життя? Відповідь на це непросте видавалось питання насправді дуже проста. сенс життя людини в щасті. Але що таке щастя? От у чому питання? Як бути щасливим, як створити своє щастя? Щаслива людина сама без чужих підказок вміє приймати потрібні рішення. І ці рішення, як правило, бувають вірні. Але навіть якщо помилка допущена, щаслива людина може легко її виявити, визнати як свою і виправити. Для щастя їй не потрібні начальники не підлеглі, вона сама по собі і живе своїм щастям. Можете уявити собі таку людину. Abo sebe, takole ljudi.